Это Днепром, наверное, наша лучшая игра на этом турнире. Поэтому все. Ну, у нас было преимущество. Не забили много моментов. Могли еще в конце и пропустить. В конце надо такие забивать, когда пустые ворота уже. Но ну, это концентрации не хватает чуть-чуть и характера. Ну, Где-то, наверное, не хватает. этой. Где-то по впереди надо. И... Где-то понаглее, а нам не хватает вот этого. Где-то выиграть борьбу, додавить, продавить где-то. И поэтому так мало голевых моментов. Да после каждого матча был разговор. И мы делали выводы, но чего-то не хватало в борьбе, где-то по уверенности, вот этой характера. И все это выливается на футбольном поле. Быстрый гол сегодня успокоил команду. Ну, не то, что успокоил, мы хотели еще додавить их. Чтобы уже было потом поспокойнее играть. А так 1-0 скользкий счет. И поэтому где-то повезло, что выиграли сегодня.